Я хочу проповедовать сегодня на теме. Наша с вами на теме «Жизнь зависит от выбора». Наша с вами жизнь зависит от выборов, каких мы принимаем. Мы принимаем выборы какие. Как лучше сказать? Жизнь зависит от выбора или выборов? Выбора. Вот, наша жизнь зависит от наших или от нашего выбора. Жизнь зависит от выбора. Очень часто, друзья мои, люди думают, что их жизнь и качество их жизни зависит от много чего. Очень много находим объяснения, очень много находим оправдания, очень много находим зачастую причин, почему наша жизнь складывалась так, а не иначе. Очень много мы находим оговорок, очень много мы находим объяснений, почему именно наша жизнь есть такая, какая она есть. Но на самом деле, вы хотите слышать истину? Жизнь, вся наша жизнь, жизнь каждого человека, по сути дела, в общей сложности, зависит только от одной вещи. Знаете, от чего это? От наших с вами выборов, от нашего выбора. Наша жизнь, которую мы имеем с вами сегодня, это совокупность тех выборов, которые мы принимали в разные времена или разное время своей жизни. Выбор – это сильное слово, которое мы зачастую часто не замечаем. Слово выбор, к сожалению, набирает темп и вес в основном, когда идет в стране политические какие-то движения и выборов. Так? Но на самом деле выбор это не политическое слово. Слово выбор это ежедневное слово. Это слово актуальное на каждый день. Это слово личность, это слово, которое имеет отношение к личности каждому из нас на каждый день. Слово выбор это то, что с нами происходит каждый день. Это то, с чем мы сталкиваемся каждый день. Каждый вынужден принимать какой-то выбор, делать какой-то выбор каждый день. И наша жизнь, которую мы сейчас с вами имеем, как я сказал, это совокупность всех разных праведных или неправедных выборов, какие мы принимали каждый день своей жизни. Допустим, сегодня утром вы встали с постели. Рано, возможно, и у вас был выбор. Или у вас была возможность делать выбор. Кто-то проснулся утром сегодня и принял решение и сделал выбор прийти сюда на служение. И благодаря этому выбору вы смогли быть очевидцем такого прекрасного служения, такого замечательного спектакля. И вы смогли также быть благословленным этим словом, которое вы слушаете сегодня. Вся наша жизнь зависит от выборов. Все, что мы имеем с вами сегодня, или чего мы не имеем, непосредственно связано с теми выборами, которые мы делали вчера или позавчера. Когда мы принимаем выбор, или когда мы делаем какое-то решение, что-то с нами происходит. Допустим, когда вы приняли решение, выбор – это такая интересная вещь, интересная истина. Это не просто так. Слово «выбор», оно подразумевает под собой сила. Какая же связь есть между выбором и силой? Слово «выбор», оно имеет в себе мощь, силу и заряд. Кто может мне сказать, какое соотношение есть
между словом «выбор» и «сила». Кто знает? Сила и выбор. Какой союз есть в нем? Решение, да. Но почему я говорю, что слово «выбор» и «сила», они имеют они связаны между собой. То есть решение или выбор равно силой. Это то, что я имею в виду. То есть решение или выбор это равносильно сила. Крепость. Приводит к действию. Класс. Кто еще скажет? Когда начинаем действовать или принимать решение, приходит сила. Хорошо. Так, кто еще как понимает? Вы все правильно говорите, но давайте я вам более четче скажу это. Хорошо? Молодец. Слушайте сюда. Слово «выбор» или «решение» – это сила, энергия и крепость. В чем это выражается? Когда человек принимает решение или делает выбор, вот само решение, которое он принял, сам выбор, какой он сделал, наполняет этому человеку заряд энергии. Энергии, то есть выбор, оно возбуждает. Это как подключение к электричеству. Это как заряд. Вот, допустим, здесь горит лампа, да? Вы видите эти лампы, которые горят? Если это горит, эта лампа, только по одной причине. Вы знаете, какой причине? Потому что его включили. Если его выключить, не будет гореть. Правильно говорю? То же самое, в каждом из нас есть заряд, запас определенной энергии, силы, заряд, но мощи, который лежит просто у нас, недоступной и неподвижная, или как-то просто лежит, эта энергия, она резервная. И когда мы принимаем решение, или делаем выбор определенный, да? Это то же самая сила, поток силы в нас ударяется и приходит на нас, как будто энергия или это самое электричество подключены лампы и начинает гореть. Высвобождается, это решение, оно включает лежащую в нас мощь и сила и резерв энергии, оно в действие высвобождается. Что имеется в виду? Допустим, конкретный пример. Вы встали сегодня утром и могли принять любое решение. Идти сюда в церковь или не идти. Правильно говорю? Но вы приняли решение идти. Как только что вы вспомнили, что сегодня воскресенье, я хочу идти в церковь. Хочу, это выбор. Хочу, это решение. Вы приняли решение, что вы хотите идти. Вы знаете, что это решение высвободило у вас или на вас такую энергию, что оно побудило вас встать с постели. Она побудила вас идти принять душ. Это сила решения, она побудила вас идти одеваться, гладить одежды, идти, в решение идти в церковь, она наполнила вас энергию собраться, одеться и выйти из дома. И даже несмотря на то, что, может быть, у вас есть какое-то опасение или переживание, что есть плохая погода, или что мороз на улице, но вот сила решений и сила выбора, она переборола и настолько сильнее. Это мощь, которая победила силу мороза, смущение мороза и другие еще какие-то негативных опасения или минусы, которые могли бы вас пытались остановить. То есть, что имеется в виду? Решение, выбор, она возбуждает в нас силу, энергию и действие. Есть у всех у нас запас силы, который
иначе не произведет никакой результат и не войдет в действие, как только через решение. Как только через решение, принятие решения. Принятие решения, оно подключает в нас к резерву энергии определенной, которая у нас есть, которые мы даже порой не знаем, что есть. Допустим, кто какое-то время знал, что он жил в грехе. Допустим, вы жили в блуде, или курили, или пили. И когда вы пришли в церковь, обнаружили, что это грех, то чем вы занимались плохо. И вы приняли решение остановиться. И теперь, благодаря этому решению, вы уже не грешите. Есть ли такие люди здесь в зале, которые перестали совершить определенные поступки, потому что вы поняли, что это плохо, и действительно вы больше этим уже не занимаетесь. Есть такие люди. Вы знаете, решение, оно приносит раньше неувиденную энергию. Прежде, оно приносит в вас заряд, который, может быть, раньше недоступный заряд. Как только что вы момент принятия этого решения, если это качественное решение, если вы сделаете это выбор, осознанное решение, выбор, это выбор, оно имеет отношение к вашему мозгу нашего человека. То есть мозг наш, есть определенное место в мозгу человека, это биологически, которое связано, которое управляет наши действия. И когда решение посылается сигналом к этой части мозга, и мозг принимает этот сигнал, наоборот, мозг посылает обратный сигнал всем венам, всем структурам внутренней нашей, и всех наших внутренних органов мобилизируется так, чтобы стать против той вещи, против которой мы приняли решение. Или наоборот, это мозг, если вы принимаете положительное решение какое-то, это мозг возбуждает и набирается, то есть мобилизирует все ваши резервы, иммунитеты и все ваши энергии, которые у вас есть, чтобы наоборот вы смогли стать и начинать действовать в направлении того решения, которое вы приняли. То есть мощь в решении. И я говорю это сегодня вам, братья и сестры, потому что я смотрю, и я думаю, что многие из нас недооцениваем силу решения. И наша жизнь не может улучшиться, именно потому что мы не можем принимать решения. Бог не может высвободить на нас потрясающую, бесподобную энергию и запас силы, чтобы осуществить и стать великими в жизни. Именно из-за того, что мы не понимаем силу принятия решения. И мы не понимаем силу выбора. Если мы поймем, что такое выбор, и если мы поймем, какая это сила для нас может стать, если мы поймем, что такое энергия, которая высвобождается через решение и принятие решения, то мы поймем, друзья, что все возможно для нас, что нет ничего невозможного, если мы только можем решиться на это, что есть сила, и есть запас силы, и есть запас энергии, который внутри нас есть, и Бог уже положил его в нас, потому что Колоссянам 2 глава 9 и 10 стих написано, что мы имеем все в нем, мы имеем полноту всего в нем, полнота всего в нем, он в нас, он говорит, что он есть, Иисус есть, полнота Божества, вселенная, и он в нас, и эта вся энергия доступна нам, когда мы принимаем решение, друзья. Сила решения, сила выбора. Многие думают, что Бог должен что-то делать для них. Многие из нас мы ждем Бога. Многие из нас мы ждем чудес. Но не знаем, что самое большое чудес уже внутри нас есть. Прими только решение. Прими решение, что ты состоишься. Прими решение, что ты заработаешь миллион. Прими решение, что твои товары, они будут пользоваться просто больше, чем у кого-нибудь.
Primi решение, что твой бизнес займет первое место там, где ты занимаешься. Прими решение, что ты не будешь бесплодным, что ты принесешь на небо тысячи людей вместе с тобой. Прими решение, что ты похудеешь. Прими решение, что ты станешь стройным. Прими решение, что ты пойдешь в спортзал. Прими решение, что ты будешь питаться правильно. Прими решение, что ты будешь красивой. Прими решение, что ты выйдешь, что ты создашь хорошую семью. Прими решение, что даже не замужем ты будешь счастливой. Прими решение, что даже не женатым ты будешь счастливым. И ты увидишь, что счастье твое, это не на небе, это у тебя в кармане. Ты увидишь, что твой успех не где-то за океаном, а у тебя внутри. Прими только решение. Пока я ехал сюда сегодня, Бог мне положил на сердце такую сказать фразу, что Он мне говорит, объясняет. Я со мной разговаривал, Дух Святой. И говорит, видишь эту тему, которую ты будешь проповедовать сегодня? Решение, выбор. Мои люди не понимают, что их счастье и несчастье во многом только именно от их выборов зависит. И он мне говорит, посмотри и скажи этот пример людям. Пример такой. Девушки или женщины, которые не замужем, которые одни, очень зачастую многие из них, даже которые будут тебя слушать сегодня, живут несчастно. Они жалеют себя, плачут, думают, что им не повезло. Они скорбят, они невеселые, они мучаются от того, что они не замужем. И Бог мне говорит, посмотри, то, что я тебе сейчас объясняю, что выбор, принятое решение, наполняет энергию, жизненную энергию, либо к радости, счастью, веселью, или наоборот, к печали, самосожалению и так далее. И он говорит, эти девушки все ждут счастья только через замужество. И они не понимают, не осознают, что не замужем они могут быть настолько же или еще больше счастливы, чем замужник, если они примут только решение стать и быть счастливым. Только надо принять решение. И надо выбрать, что я выбрал быть счастливым. Такой, как я. Я выбрал быть счастливым. Я выбрал быть счастливым. Бог мне показывал пример. Есть местописания много, которые я хочу вам читать, но что-то понесло мне. Я думаю, все равно вы посмотрите на Иосифа. Он решил быть праведным. Даже при угрозе того, что он попадет в тюрьму. Да, он решил быть праведным, и за это заплатил за это тем, что его отправили в тюрьму. Но даже в тюрьме он решил быть счастливым и там, и даже в тюрьме был счастливым. Некоторые из вас, вы не в тюрьме находитесь, и то не можете быть счастливым. А что тогда с вами произойдет, когда попадете в тюрьму? Вы можете думать, а я никогда туда не попаду. Подожди, увидим. Кто сказал? Я для себя ничего не исключаю. Я не исключаю и то, что меня может посадить в тюрьму в любой момент. А за что? За что угодно. Дьявол за что угодно может устроить. Или наоборот, Бог может за что угодно устроить. Я, допустим, уже, это решение быть в тюрьме, если надо будет. Я его уже принял лет 7 назад. Потому что когда на нас всякие обвинения и так далее, я не исключал, что по ложным обвинениям меня могут посадить. Но и тогда у меня уже было принято решение, что там буду таким же счастливым, не хуже, чем я здесь. Видите, решение определяет все. Вы можете быть счастливым в любом состоянии, если вы примете это решение. Ваш выбор. Потому что если вы примете решение, помните то, что я сказал, это решение посылает сигнал в мозг.
Ваша воля, вы приняли, это сигнал принимается вашим мозгом. И мозг ваш посылает обратная реакция, обратную энергию, и заражаются все ваши клетки. Наполняется такую энергию, чтобы не только выдержать и выстоять, но чтобы быть настроен, чтобы быть таким, как вы настроены себе. Счастливым, хорошим, веселым и так далее. Не деньги сделают вас. Некоторые люди несчастные, жалуются на жизнь, жалуются на себя, потому что говорят, у меня нету денег. Или у меня нету чего, у меня нету машины, нету квартиры, нету мужа, нету себе. Из-за того, чего нет, некоторые люди несчастливы. А истина заключается в том, что они несчастливы не потому, что чего-то нет. Они несчастливы, потому что на то они себя настроили. Это их выбор быть несчастливым. Это твой выбор, поэтому ты несчастливым. Ты избрал быть несчастливым. Ты выбрал быть несчастливым, потому ты несчастливым. Ты можешь наоборот, не имея все эти вещи, принять решение быть счастливым и будешь счастливым. Я хочу вам сказать, кто себя чувствует несчастливым в каком-то любой сфере жизни. И я вам тут же покажу кого-то, кому хуже вас. Есть люди, кому хуже вас, и при этом счастливы. Хуже вас, при этом счастливы. Хуже вас, и при этом они счастливы. А вы, которые кому лучше, несчастливы. Вы думаете, от чего это зависит? Выбора! От выбора, от вашего выбора это все зависит. Примите решение быть счастливым любой ценой, чего бы это ни стоило. И вы увидите, что энергия Божья, которая лежит в вас, она наполнит ваши все организмы, и вы станете счастливым. Аллилуйя. Поэтому я вам говорю с самого начала, есть сочинение и есть соотношение между словом выбор и сила. Выбор и сила. Выбор и энергия. Выбор и заряд. Выбор и вдохновение. И крепость. Есть отношение. Принимайте решение, крепость приходит на решение. Принимайте решение, благодать приходит на решение. Принимайте решение, энергия высвобождается по этому решению. Аллилуйя. Многие люди, сидящие и слушающие меня сегодня, считают, что у вас не получается именно из-за того, что нету условий. Многие, вы смотрите на меня сегодня, и вы думаете, вы живете так несчастливо, вы не получаете то, о чем вы хотели бы получить, потому что вот не получается. Не так все, как оно вы хотели бы, чтобы оно получилось. Не выходит так. Хочу сказать, вам нет. Что это не получается, потому что у вас решение еще не принято. Вы еще не сделали свой выбор. Сделайте свой выбор, и Бог покажет вам, что нет ничего действительно в Боге невозможное. Вот эта сестра Оля, которая с нами ездила в Нигерию, как она поехала туда? Чисто потому что приняла решение. Я сказал ей, бросьте это дело. Она ко мне подошла за 3 дня до отъезда. Я говорю, это нонсенс. Я говорю, я это уже объявлял еще с лета. Где вы были с лета? Она говорила, тогда не было возможности. Я не думал. Я говорю, не получится. Она говорит, не буду. Она приняла решение ехать. И какой-то скоростью сумасшедшей. И какую-то энергию наполнил. Другие, которые с лета занимались визой, не могли получить визу. Она раньше не получила. Или в тот же самый день получила. Она пошла, продала квартиру или что-нибудь. Что-то продала. 2000 на дороге. Я поеду. Квартира не продавалась за 3 года. Приняла решение. Квартира продалась. Аллилуйя. А вы знаете, чтобы продать квартиру, это еще полбеды. Полдела. Надо, чтобы деньги получить, это еще ой.
Она все это решила и получила, потому что решение. Выбор. Кто-то говорит, у меня муж плохой. Это не значит, что ты должна быть тоже плохая. Потому что мы говорим, зачем ты раздражаешься? Почему у вас дома скандал? Потому что муж плохой. Значит, и ты стала плохая, потому что он плохой. Если он плохой, прими решение, что ты будешь все равно благословлять, а не проклинать. Прими решение, что ты все равно будешь добрым, даже если он злой. Кто-то говорит, что никто не берет. Прими решение, что ты выйдешь замуж. Выучишь английский, пойдешь в интернет, что угодно сделаешь. Сразу кто-то возьмет. Ты еще решение не принял. Даниил, 1 глава, 8, 9, 10 стихи. Не знаю. Но, короче, там такая история. 1 глава, 8, 10 и 20 стих. Их собрали в плен, в рабстве находились. И им давали что-то кушать, да, кормили их. Но Даниил со своими товарищами приняли решение не принимать еду, то, что давали враги. Это значит умереть с голода. Мы лучше умрем с голода, чем это самое, чем согласиться на компромисс. Они говорили, мы не умрем с голода. Они говорят, но царь заметит, что вы худеете, и он будет жаловаться. Они говорят, мы не похудеем. Они говорят, он говорит, но надо, чтобы царь дает вам кушать особенные пищи, чтобы вы могли смотреться еще лучше. Надо те, которые будут хорошо выглядеть. Они говорят, мы не будем кушать, и все равно будем лучше выглядеть, чем те, которые кушают. Как? Вот сила решения. Выбор. И вы знаете, что случилось? Через какое-то время их показывали царю. И что вы думаете? Они были прекрасные видом, лучше выглядели, чем те, которые... Потому что когда ты не кушаешь, обычно должны худеть. Они должны были похудеть. Они должны, наоборот, кости должны вылазить. Но кости не вылазили. Потому что приняли решение, и сила благодати Божьей подкрепила это решение. Они выглядели лучше, чем те люди, которые питались хорошо, отобраны по-царски. А потом их, когда ты не кушаешь, ты должен быть слабым, не способен делать ничего, учиться. Но они не кушали, но когда их проверяли, как они мыслили, мышление их и так далее, экзамены сдавались, они лучше все сдавали экзамены. 10 раз или 20 раз умнее своих сверстников. 10 раз. Почему? За решение находит, сила решения, сила выбора, она находит запас энергии в Боге и в нас. И позволяет нам делать то, что обычно люди говорят, что невозможно. Я помню, когда мы начинали эту церковь, мне предлагали ездить по миру, по Америке, и собирать пожертвования, деньги сюда приносить, и строить церковь за счет этого. А у меня почему-то какая-то была идея интересная, что слушай, а как же мне выяснить, если это Бог меня послал или нет? Если это Бог меня послал, из-за того, что здесь тяжело, если я пойду просить помощи, тогда будет автоматически все легко. У меня не будет возможности выяснить чудо Божье. Бог способен делать чудо или нет. Где же его, как не знаешь, если он действительно, это он мне помогает или я сам нашел помощь. Поэтому я говорю, нет, отказывался от всей помощи. Ты умрешь с голода, церковь не получится, ни за что арендовать зал, ни за что людей рекламу делать. Я говорю, не знаю, но я буду молиться. Но благодаря этому решению, я принял решение все. Я хочу выяснить для себя, какой Бог есть. Он реальный или нереальный. Я хочу выяснить, способен ли он делать чудеса для меня или нет. И это сила решения, знаете, что она мне дала? Она мне дала такую энергию, жажду поститься, молиться. Я принял решение, что то, что они сказали, не получится. Что я закроюсь, у меня ничего не получится. Я говорю, нет, у меня должно получиться. Церковь вырастет. Я начал поститься, молиться по 6 часов каждый день. Но поститься, искать лицо Божие.
энергии, решение этого не у меня получится. Это решение получится, она дала мне энергию искать Бога. Очень много преимуществ при этом. Я нашел Бога для себя. Я теперь выяснил, что Бог есть Бог для себя. Это никогда бы иначе не выяснил. Трудности, экзамены, кризисы помогают вам это выяснять. Примите только решение, что в кризис вас не подавляет. Ты одна 40 лет, класс. Это какое-то должно принести благо, добро, чудо тебе. Она должна тебе принести какие-то откровения, какие-то восхищения, какие-то плюсы, которые другие бы иначе так не получили. Но это, если правильное решение принимается, если решение в правильном направлении. Во-первых, это во-первых. Во-вторых, кроме того, что я познал Бога для себя, во-вторых, Бог меня обеспечивал. Я получил подтверждение, что не я сам себя звал. Значит, Он со мной. А это важно, потому что на будущее я буду знать, еще будут более крепкие испытания. Теперь я буду знать, что Он был со мной. Это Он меня послал. Теперь будет вера выдержит и тех испытаний. Примите решение, даже когда весь мир говорит, что не получится. Если вы знаете, что вы с Богом, у него нет ограничений в его силе и возможности, как можно вам помочь. Это история с Даниилом и его друзьями, так и есть. Вы помните Даниила, опять же, когда их послали в огонь, так? Но его друзья, это Садрак, Месак и Аведnego, все равно они приняли решение, что нет, мы будем с Богом, что будет, что пускай будет. И вы знаете, что даже огонь теряет силу перед принятым решением. Помните, когда Даниила самого послали к львиный ров, он пошел туда, он принял решение, что ничего с ним не будет. И вы что вы думаете, даже львы потеряли силу кусать. Потрясающие вещи происходят, когда вы принимаете решение. Сила принятого решения, она замыкает врага. Сила принятого решения, она лишает львов силу кусать. Сила принятого решения, она убирает ногти, или как это называется, у львов. Когти. Когти теряют силы даже у львов, потому что человек другой, противоположной стороны, принял решение. Страшное дело. Сила принятого решения лишает силу у огня. Страшное дело, друзья мои. Наша жизнь сегодня это совокупность тех решений и выборов, которые мы вчера делали. Допустим, я сейчас вспоминаю, когда я был в университете, во втором курсе, третий курс, нигерийцам и наши граждане, Нигерии, второй курс, первый курс, подфак, мы, чтобы ездить по Европе, особенно в Англии, нам давали автоматическую визу, то есть не надо визы нам вообще. Мы считались как граждане, потому что мы были колонии раньше когда-то, и считались как будто мы там граждане, тоже в Великобритании. Так что можно поехать в Великобританию и там жить как хочешь. И все мои, которые вместе со мной сюда приехали, они обнаружили, что здесь поганая жизнь, тяжелая жизнь. Но здесь они получили стипендию, как стипендию, чтобы диплом получить. Учиться бесплатно в университете. А там нету стипендий. Ты можешь только поехать и жить. Но тогда надо самому работать и все делать. То есть выживать надо. Но они говорят, здесь тяжело. И я думал, все искушения были на меня тоже. Переехать туда. Но я думал, Бог же меня сюда послал, во-первых. Во-вторых, Бог в курсе. Потому что я выбрал и Англию, и Америку. Но почему-то сюда Бог послал. Бог в курсе. Почему именно сюда? Он в курсе моей жизни. Друзья мои, Бог в курсе о том, что у вас в жизни творится. И вы говорите, а чего-то не так по плану, как я планирую, происходит. Смиритесь с волей Божией. Примите решение, что при этом вы будете счастливы. Примите решение, что вы будете соглашаться с Его волей. Он в курсе, что Он делает. И, эти все уехали, вы знаете, на Западе надо выживать. И они уехали, начали работать то уборщиком, то охранником, то кем-то. То есть,
Они, конечно, деньги были, есть студент, нету денег, мучился, 6 лет или сколько там мучился, нету денег, ничего нету. Они уже тогда машинам, все это, но без образования. Но у меня зато диплом уже был готов. А потом я закончил, и теперь жизнь награждает потом. Когда вы принимаете решение, да, может быть, надо сначала терпеть боли, лишения, но потом, поймите, жизнь потом наградит. Когда это Даниил и друзья его приняли решение, тяжело было не кушать, но потом жизнь наградила потом. Когда вы принимаете решение, да, надо заплатить какую-то цену, но потом жизнь наградит. Мы сейчас говорили о моей жене, да, о моей принцессе, пастор Босе. Я бы ее не получил в благословении в жену, если бы я тоже, как друзья, тогда молодость, гулял бы или поспешил бы. Знаете, когда я закончил университет, было 5 девушек с разных республик, которые клялись, что мы не выйдем замуж один. Каждый не знал, что другой уже говорил мне это. И третий не знает, что кто-то уже говорил. Каждый из них мне говорили, если мы за тебя не выйдем замуж, мы вообще не выйдем замуж. Я сначала испугался, ой, из-за меня девушки останутся девственницами. Я говорю, не, какая мне разница. Если Бог мне не говорит, что это она моя жена, не буду ничего делать. Если Бог мне не говорит, что это она, не буду ничего делать. Я говорю, выйди, не выйди, это ее проблема. Жалость от меня задушит. Я говорю, нет, я буду ждать волю Божию. Хотя они хорошие все, мне тоже было интересно, им нравилось, не хотелось ждать. Но лучше было ждать. Кто-нибудь слушает меня? Теперь они все выходили, они только меня обманывали, оказывались. После меня, конечно, ждали до упора, а потом каждый нашел свою дорогу. Все так будут говорить, жизнь будет манипулировать вас, но примите решение. Принятое решение, на него идет благодать. Кто-нибудь слушает меня? Все, что мы есть сегодня, посмотрите назад. Вы увидите, что ваше решение имеет непосредственное отношение к тому, что вы сегодня есть. Ваше решение имеет непосредственное отношение к тому, что вы есть сегодня. Анализируйте себе, какие вы есть финансово. Я абсолютно уверен, что жизнь прилагала нам всем с вами многие шансы, много возможностей, которые кто-то воспользовался, но мы не могли принять решение. И мы не воспользовались. Во-первых, это по поводу решения. Что происходит? Что такое не решение? Как это называется? Не принятое решение. Отсутствие решения. Давайте поговорим об этом чуть-чуть. Что такое отсутствие решения? Точно так же, как принятие решения наполняется энергией определенной, да? Слушайте меня сюда. Точно так же отсутствие решения парализирует или парализует эту нервную систему, это часть мозга, которая должна активизироваться при принятии решения. Понятно, нет? То есть, когда человек не принимает решение, отказывается принять решение, вы лишаете себя определенной силы, энергии, вдохновения. Уходит от вас, это как протекается от вас сила. Вот, допустим, если вы встали сегодня утром, да, как тот же самый пример, который мы приняли, вы приняли решение прийти в церковь, и если наоборот у вас наполнилась сила, вы сразу пошли, то если бы вы встали бы сегодня утром, как многие другие тысячи, как вот это сегодня здесь, если бы вы встали сегодня с утра и сказали, не знаю, не пойду сегодня. Как только, что вы сказали, не пойду сегодня, буду спать сегодня, или, погуляю сегодня, не пойду. Как только вы сказали, не пойду в церковь сегодня, тут же обратная реакция, у вас отпускаются руки. Если раньше мобилизация идет, наполняется заряд энергии, все, надо идти в душ принять, надо идти одеваться, надо идти прическу сделать. То тут, наоборот, не пойду в церковь, не пойду же. Давай еще попробуем поспать. Сразу минус.
отсутствие решения, или отказ от принятия решения мобилизирует вас. Братья и сестры, слишком много людей живут такую жизнь сегодня. Жизнь такой нерешительности. Мы ждем, чтобы кто-то что-то случилось, прежде чем мы примем решение. Ну, что будет, что будет. Мы отказываемся принимать решение, потому что коммунистические прошлое еще на нас влияет. Мы раньше ждали, чтобы ЦК принял за нас решение. Теперь нет ЦК. Если ты не в курсе, давай я тебе донесу до тебя. ЦК уже закрылся. И те, которые его вели, уже в аду. Братья и сестры, ЦК больше за нас не будет принимать решение. КПСС больше за нас не будет принимать решение. Прими решение. Если ты не принимаешь решение, ты парализуешь себя, свою жизнь. Постепенно умертвляешь себя. Умертвляешь себя потихонечку. Отсутствие решения — это страшное дело. Это тебя разрушает. Это тебя парализует. Отсутствие решения делает тебя инертным. Отсутствие решения тебя делает безразличным. Ты становишься холодным. Ты становишься незараженным, немобилизованным, безинициативным. Отсутствие решения превращает тебя в, как это называется, мясо, которое там бьют, чтобы стало... Нет, это называется фарш или что-то называется. Да. Ты становишься фаршом. Или как там, кем становишься? Фальшем становится. Фальш. Фарш. Фарш. Превращай тебя в фарш. Не будь фаршом. Фаршем. Не будь фаршем. Отбивная еще ничего. Фарш хуже. Молодец, да? Не будьте фарш. Давайте будем человеком. Личностью. Допустим, кто из вас знает, что такое депрессия? Страшное дело. Вы знаете, что такое номер один причина для депрессии? Отказ принять решение. Говорят, 76% людей, которые больницы, психолог, психиатрические, 76% людей психиатрической болезни, их проблема началась, вы знаете чего? Депрессия. Болезнь не была, депрессия! И они попали в психушку. 76%, это страшная цифра. Вы знаете, корни депрессии? Отсутствие принять решение. Лень ума. Отсутствие принять решение стать идти на работу. Отсутствие принять решение краситься. Посмотри прическу, сделать хорошо. Выглядеть хорошо. Отсутствие куда-то бежать, что-то делать, что-то творить. Лень ума приводит в психушку. Лень ума с ума сходит человека. Потому что лишает отсутствие решения, оно убавляет силу, что уже все, не способен ничего соображать. Алло, жизнь понуждает всех нас принимать решения. Нельзя отказаться от этой обязанности. Нельзя отказаться принять решение в своей жизни. Нельзя переложить эту обязанность на кого-то. Вы должны каждый день принимать какое-то решение. Если вы отказываетесь принимать решение, вы превращаете себя в фаршем. Вы превращаете себя в психушку потенциальную. Вы превращаете себя в депрессанты потенциальную. Принимайте решение. Даже пускай оно будет ошибочное решение. Ошибочное решение принятое лучше, чем никакой вообще не принимать. Принимайте решение. Принимай решение. Двигаться вперед. Принимай
решение творить добро. Принимай решение стать постели, идти на работу, даже за бесплатно. Принимай решение что-нибудь созидать в своей жизни. Сила принятого решения. Может быть, вот так надо назвать эту проповедь. Сила принятого решения. Отсутствие решения, она парализует. Нежелание принимать решение убавляет энергии, силу с нас. Еще одно дело о решении. О выборе. Когда мы делаем выбор, слышите? Мы не только наполняем себе энергию, но когда мы делаем выбор, мы также даем силу нашему решению над собой. Давайте по-другому скажем. Когда мы делаем выбор, мы становимся рабом этого решения. Мы порабощаемся этим решением. Что имеется в виду? Допустим, если я говорю, пойду в церковь, все мои действия, все мой мозг начинает мобилизироваться в это направление, идти туда. Но я уже не в контроле. Я становился послушником и рабом этого решения. Мы все становимся послушником нашего решения или рабом нашего решения. Допустим, однажды я принял решение похудеть. Потому что я весил когда-то, уже не помнит. Но было время, когда я весил 90 килограмм. Мощный такой. И я принял решение похудеть. Но надо принять решение. И я все начал бить в это направление. Порабощался этим. Когда-то я принял решение не курить, не пить. Порабощался этим. Но однажды я одну ошибочное решение принял. Я однажды посмотрел лицо в лицо Сникерс и Марс. Знаете, что я обнаружил? Послушался ему один раз, второй раз. Потом стал вообще послушником этому Сникерсу. Проблема. Не поздам да было 10 лет, чтобы очнулся. Через 10 лет мне уже было 90 килограмм. Что со мной случилось? Я стал рабом своего решения. Слава Богу за жена, которая надо мной работала. Даже я уже не хотел кушать столько много, но я уже не мог. Становимся рабами. Даже до сих пор мне еще дарят шоколад. Они не знают, что я уже перестал его кушать давно. Все работает. Все отовсюду едут, ко мне только шоколад несут. Потому что я его принял решение кушать однажды. И вся энергия, природа даже работает, чтобы снабжать моему решению материал. Становимся рабами наших решений. Девушки, на вас каждый день будут идти потрясающие уму непостижимое давление. Мальчики будут давить на вас, потому что вы женщины. Дьявол будет посылать постоянно, который вы точно знаете, что это не воля Божья. Просто чтобы вас достичь, добить, использовать как тряпка и потом выбросить. Каждый день будут идти такие. И один раз всего лишь стоит принять неправильное решение. Дать согласие, твой выбор. Сделать выбор, что соглашусь. Ну, на один раз. Все. Это решение, то, что я сказал, то, что я говорю, что мы становимся рабом, но не только становимся рабом. Мы, наше решение, мы нашим решением вооружаем, или как это сказать, мы даем силу не только себе, свое решение. Наше решение дает силу то, к чему мы даем согласие, как вам сказать. Мы порушаем, мы даем Божью силу, полномочия, то, к чему мы даем согласие. Допустим, иди сюда. Допустим, я девушка,
Парень красивый, молодой, симпатичный. Подошел, мне сделал предложение. Я сказал, я знал, что это не воля Божья, он не верующий, или он никакой, он не то. Я не просил у Бога. Я говорю, ну давай встречаемся чуть-чуть. Это да, мое выбор, решение мое. Согласиться, встречаться с ним. Оно не просто я сделал решение. Я сделал решение, но этим самым я дал ему власть над собой. Мое да, мое решение, как сказать, вооружает. Или как сказать? Да? Дает силу, дает власть. То есть наш выбор дает власть, пользу, то, чего мы выбираем. И эта девушка становится рабом. Даже она не хочет делать ничего плохого, но она уже не понимает ничего. Уже все. Ты уже сказала да, ты уже не понимаешь, когда ты не хочешь блудить, ты уже блудишь. Ты не хочешь ничего делать, ты уже делаешь это. Ты не хочешь это делать, ты уже все, раб. Наше решение, надо быть осторожны с этим. Когда мы принимаем решение, чтобы сделать для себя положительно, оно вооружает нас. Но когда мы делаем решение что-то выбрать, мы даем силу и власть, вот так лучше. Мы даем власть и силу, то, чему мы выбираем, да? То, чего мы выбираем, мы даем ему власть над собой. Мы даем ему власть над собой. Нашему выбору наш выбор становится власть над нами. Мы даем власть своим решением, своему выбору над нас. Как я дал власть сникерсу надо мной, так некоторые дают власть водки над собой. Так некоторые дают власть вообще еду над собой. Так некоторые дают власть сала над собой. Так некоторые дают власть мужчинам над собой. Так некоторые дают власть женщинам над собой. Так некоторые дают власть телевизору над собой. Твой выбор вооружает твоему избраннику над тобой. Ты становишься рабом твоего решения, твоего выбора. Некоторые люди сейчас, они не могут без телевизора. Им плохо. Почему? Они уже отступили это место телевизору. Они уже дали власть телевизору над собой. Поэтому поймите, выбор или решение – это серьезная вещь. Вся жизнь вокруг это только вращается. Вся жизнь зависит от выбора. Все, что мы имеем сегодня, ты больной сегодня, это потому что ты чего-то выбрал вчера неправильно. Может быть, неправильно кушал вчера. Или вчера выбрал не заниматься спортом. Или вчера выбрал расслабиться где-то, слишком много что-то делать. Может быть, ты сегодня нищий, потому что ты выбрал что-то неправильно вчера. Не работать, или ты не пошел на этот бизнес, ты не пошел на эту работу. Все, что мы имеем в своей жизни, зависит от этого результата непосредственно, чего мы выбрали вчера. Выбор. Наш выбор управляет нашей жизнью. Наш выбор вооружает нашему выбору над нами. Мы становимся рабом нашего выбора. Выбор также становится энергией для нас, чтобы мы могли делать определенные вещи, что нужно делать. Понятно или не совсем понятно? Слушайте, друзья мои, все, что с нами будет происходить, или все, что происходит в нашей жизни, слушайте, друзья, только ты, только я, только ты, только я, только вы имеете власть над обстоятельствами своей жизни. Только вы. Никто не имеет власть над вами, только вы. Допустим, живете в обиде или в гневе против кого-то или нет. Только вы решаете, жить в гневе, жить в обиде или нет. Ты сказал, он так меня обидел, бросил меня с 2 детьми. Он так меня обидел, изменил меня, пошел с соседкой. Он так меня обидел, ударил меня. Он так меня обидел,
побил мою маму. Он так меня обидел. Дрался с моим отцом. Он так меня обидел. И изнасиловал меня. Не важно, что произошло. Только ты решаешь, жив в гневе, в обиде или нет. Решение, вот от чего зависит. Да, он обидел меня. Да, он что-то против меня сделал. Да, он виноват. Да, Бог его накажет. Да, он пойдет в ад за это. Да, он негодяй. Да, он сволочь, извините за это. Но, чтобы он не был, я все равно буду жить в свободе. Я все равно буду жить в мире. Я все равно буду жить в покое. Я не буду жить в обиде. Я не буду жить в гневе. Я только могу это решить. Посмотрите на меня. Небо свидетельствует. Я свидетельствую. Я думаю, моя жена может подтвердить. Нет ни одного человека на свете, на кого бы я был бы недоволен. Не обижен. На кого я был бы обижен, или который я не воспринимал бы, или который я недолюбливал, или на кого, с кем бы я держал обиду. Не потому что меня не обижают. Наверное, меня больше. Вас, наверное, 100 раз обижают, чем вы. Можете себя думать. Но я в свободе! От кого это зависит? Только от меня, друзья мои. Слушайте, все, что с вами происходит в жизни, все, что у вас в жизни сегодня, не мама виновата, не папа виноват, не родственники, не Украина виновата, не коммунисты виноваты, не Кушма, не КГБисты, никто не виноват. Ты! Кто-то говорит, вот мы такие несчастные, потому что наше правительство такое. Ложь! Твое решение такое. Мы так плохо живем, потому что вот, страна у нас такая. Ложь! Твой выбор такой. Решение. Все. Мог бы продолжить, но договорились. Сила решения. Можно вовремя закончить. Давайте сюда. Добрый день, благословенная церковь. Мое свидетельство, я не буду затягивать его, но оно очень сильное. Когда я пришел к Богу, я принял решение не пить. Я не был пьяницем сильным, но я принял, и Бог освободил меня за один день. Я принял решение, я гражданин России, я попал в вашу церковь. Я здесь родился, но жил в Москве, ходил в баптистскую церковь. Я все там выбрал, то, что можно. И когда они меня спросили, говорят, почему ты к нам не ходишь? Не уходите, ребята. Я говорю, я все взял, то, что я мог отсюда. Я занимаюсь икрой, я занимался контрабандой, возил товар. Я принял решение не возить контрабанду. Я сейчас не имею денег, у меня есть долги. Но сейчас Бог мне дал, как я принял решение, дал товар без денег. Я беру товар без денег, беру его здесь. Да, он может быть и контрабандный, но я не везу товар, я принял решение. Я принял решение не давать взятки гаишникам. Я много чего принял для себя, и я благословлен. Я благословляю на вас, примите решение. Теперь я вам говорю, примите решение не быть в долгу. Да, я принял решение, я отдаю уже долги, просто я сам виноват. Энергия придет к вам, чтобы покрыть эти долги. Я покрою эти долги, и все покрыто. Аминь, спасибо. Я принимаю это. Вы знаете, в 1986 году у меня дочь попала в тяжелейшую депрессию. 3 года это слез, алкоголя и тому подобное. И в 90-м году, 4 марта, я приняла решение, когда одна женщина сказала, иди в церковь. Послушай, таких церквей еще не было. Я пошла в православную церковь.
Я приняла решение каждое воскресенье ходить в церковь. Через 14 Бог помог тогда. В этот день дочь уснула, она не спала 10 дней. Она уснула днем, она уснула ночью. Я склонила колени пред Богом и сказала: Бог, я буду ходить каждое воскресенье в церковь. Сегодня я стою на этом месте и говорю: моя дочь служит Богу, она в прославлении. Мой зять служит Богу, я пастор. Мы все служим Богу. Бог дал силу от принятого решения выстоять, пройти то, что мы проходили. И вы знаете, я хочу сказать, я сегодня встретила человека, у которого дочь из-за депрессии в психиатрической больнице. Если бы я не приняла решение тогда, я не знаю, где бы она была и где бы была я. Класс. Но я вам хочу сказать, от принятого решения я стою на этой сцене, и даже я не родилась в этой церкви. Мне 2 церкви за спиной. Я пришла в эту церковь, приняла решение служить Богу, и я служу, мои дети служат Богу. И это радость, и сила радости больше силы всякой скорби. Аминь. Будьте благословенны. Потрясающе, спасибо вам большое. Я хочу рассказать, как я вышла замуж очень давно. Мужу было 15 лет, как мы познакомились. Мы были, Кому было 15? Мужу. А вам тогда сколько? 19. Ага. Я старше. Вот, мы встречались 2 года, жили гражданским браком, потом поженились, и наш брак начал распадаться. Я начала ему изменять, и муж мой принял решение меня простить и быть счастливым со мной, такая, какая есть. И благодаря ему я пришла в церковь, и теперь он со мной, мы счастливы. Хотя у нас нету еще детей, но я приняла решение быть счастливой и до конца. Я его люблю каждый день все больше и больше. Благодаря его слава выбору Богу. и благодаря его решению. Да, слава Богу за него. Я думала, что он у меня самый плохой, а он оказался самый лучший. Слава Господу. Я думаю, что вы сейчас придете на место, он вас обнимет крепко. Это лучшего комплимента для мужа не существует. И еще это решение выйти сюда. Я так боялась этой сцены, даже сейчас руки дрожат. Но вы приняли решение. Приняла решение. Разве это не здорово? Слава Богу. Здравствуйте, уважаемая церковь, будьте благословенны. Вы знаете, 2,5 года назад я приехал в этот город, у меня ничего не было, я мало кого знал здесь, но я принял решение, что я буду заниматься бизнесом. Я уже был верующим человеком. И полгода я пытался заниматься разным бизнесом, разными вещами, я не буду об этом говорить подробно, но у меня плохо получалось, и я все-таки не останавливался. Я решил, что я буду бизнесменом, потому что я устал слышать со сцены церкви, когда пастыря говорят, что мы могли бы сделать это, мы могли бы сделать то, но, извините, у нас нет денег, поэтому мы не можем достигать, и нужны финансы. Молодец. И я понял, что на обычной работе таких финансов я никогда не заработаю. Да. Вот. И я молился, и Бог привел меня в Киевский бизнес-центр. Как оказалось, что там работает много верующих людей с разных церквей. И это было огромным для меня благословением. 2 года я уже там работаю. Бог дал возможность развиться, развивать свой бизнес, развивать регионы в Украине. Сейчас работают партнеры мои в Италии, работают в России. И это просто потрясающе, потому что Бог великий Бог. И если вы принимаете решение, это действительно так. Потому что для Бога нет ничего невозможного. Финансово Он может поднять. Есть одна хорошая мудрость. Небо двигает вера наша, а землю двигает деньги. Поэтому финансы необходимы в церкви. Принимайте решение заниматься бизнесом. Никогда не останавливайтесь и знайте, что Бог вас поднимет. Не бойтесь этого всего. Потрясающе, потрясающе. Вот. Такое хорошее свидетельство, да. Да, если есть у кого-то желание учиться бизнесу, развиваться в этом, у нас есть прекрасная обучающая программа. Человек приходит, он обучается и сразу начинает работать, сразу воплощает это в жизнь. Слушай, какой телефон или контакт? Я могу оставить свой мобильный телефон, если кому-то нужно. У нас подходят и молодые, и средний возраст, пожилые люди. И еще, если вы уже зарабатываете деньги, знайте, вы можете зарабатывать больше. Если вы уже преуспели в чем-то, знайте, есть что-то большее всегда. Никогда не останавливайтесь. Запишите, пожалуйста, мой мобильный телефон. И я готов буду с вами встретиться и рассказать то, что мы делаем, и работать с вами. 8067 989 3172. 8067 989 3172. Меня зовут Дмитрий Иванович. У нас есть
бизнес-центр, вы туда подойдете, мы с вами поговорим, никаких капиталовложений. Мы учим, как начинать бизнес с нуля, потому что существует прекрасная система бизнеса, которая уже работает, она налажена. Если еще будут какие-то вопросы, я могу вот здесь постоять, подождать, пообщаться с вами и поговорить о сотрудничестве с бизнесменами или кто просто хочет начать работать. Большое спасибо, будьте благословенны. Спасибо. Дмитрий, да? Или как? Здравствуйте, дорогая церковь. Сегодня как раз ровно год, как я покаялся. Ровно год назад я принял решение, потому что я пил, я курил, я блудодействовал, самое худшее, что у нас есть. И моя семья рушилась. После 12 лет нашей супружеской жизни у меня лежало заявление на развод. Но я приехал домой, умолил жену, чтобы она еще немножко потерпела меня, как сказать. Но она в этот момент молилась за меня Богу, и я хотел для души ей сделать маленький подарок. Она очень уважает пастыря Сандея. И я пришел в эту церковь, купил книгу и решил ее подписать у пастыря Сандея. Я простоял на том балкончике 3 часа, но я дождался. И пастырь Сандей подписал эту книгу с днем рождения. Ей 14 февраля день рождения. И жена собрала заявление, наверное. Я приехал, но дело в том, когда я пришел за этой книгой в эту церковь, я больше отсюда не ушел. Я покаялся, и мое свидетельство сейчас для тех, кто сегодня принял это решение и пришел к Богу. Через неделю, 6 февраля, я принял решение попросить у Господа Бога, чтобы Он мне помог порвать с моим прошлым. Помог мне бросить курить, пить и блудодействовать. 7 утром февраля я встал совсем другим человеком. Как будто я никогда в жизни не пил, не курил и не блудодействовал. И по сегодняшний день я не пью, не курю, и жена всегда меня ждет и любит. И все мои дети, 2 у меня сына, старшему 9, младшему 7, они покаялись тоже. И еще что я хочу сказать, я принял решение, меня знает хорошо пастор Николай Нарцессович, я буквально через 2 недели подошел к нему, я услышал за лидерские. Я пришел сюда, он мне посоветовал, и я прошел все подготовительные курсы, я получил все 4 диплома в этой церкви. И сейчас я заочно учусь в Иисус Навине. Я благодарен Господу Богу за эту церковь. Я благодарен Господу Богу за любовь, которую Он дает нашему пастырю в его сердце. И еще я хочу принести благодарность Богу за нашу маленькую церковь в нашем районе, церковь Вифиль, которая в комнатке всего лишь 20 квадратов, с буржуечкой, но с великим огнем любви в сердце молилась за меня. Я благодарен им за то, что они вымолили меня. И я вам честно говорю, идите и служите Богу. Я служу Ему с первого дня в служении охраны порядка церкви. И Он поднимает. И кто еще нету служения, идите служите. И Господь Бог будет вас понимать. Примите это решение, служите Богу, и Бог будет отдавать вам обильно. Спасибо вам большое. Молодец, дорогой. Ну, молодец. Здравствуйте, церква. Моє свідчення. Я в першу чергу хочу поблагодарити Господа Ісуса Христа за те, що Господь дав мені таку честь свідчити. І коли я побачив книжку Т.Л. Осборна, Какой? Т.Л. Осборна, T.L. Osborne. моя віра тоді, моя життя перемінилась, бо я зрозумів, що Євангелія жива. Я побачив, як у наше время Господь робить десятки тисяч чудес, такі як 2000 років назад. І я подумав, сказано, для віруючого нема неможливого. І я став вірити, що може кожен віруючий робити таке. І коли моя сестра заболіла гангреною руки, врачі не могли нічого їй зробити, неї гангрена прогресувала. І вона дійшла вже до кісті. Я із її чоловіком... Гангрена. Я з її чоловіком і ще там була одна дівчина. Ми прочитали у Євангелії від Матфея, 18 глава, що двоє погодяться на землі і стануть просити Отця Небесного, станеться їм. Бо де 2-3 во ім'я Господнє, там і Господь. І я думаю, якщо Господь сказав ці слова, воно так і станеться. І ми помолилися за неї, погодилися, щоб Господь її зцілив. І помолилися, і на утро, коли я приїхав, вона була совершенно здорова. І ми пішли до врача,
І врач сказав, що такого бути не може, він такого ще не зустрічав. І я знаю, що Євангелія жива, що Господь зараз живий, і Він на небі. Слава Господу! Аллилуйя! А ти скільки вже віруючий? Я покаявся 1,5 року назад, покаявся в всіх своїх гріхах. І слава Богу, що Господь дав мені прийняти рішення це. І я дуже вдячний Богу за все. Слава Аллилуйя! тебе, Господь. Аллилуйя. Спасибо, дорогой. Спасибо. Молодець. То щаслив, що все равно прийняв рішення прийти в церковь. Теперь, прежде чем помолиться за вас, у меня такая просьба к вам всем. Алло. У меня такое ощущение, что если мы сейчас помолимся, и чего мы сейчас согласимся и попросим у Бога сейчас, что Бог сделает. Из-за этого хочу подготовить вас. Я хочу, чтобы вы приняли решение прямо сейчас. Какое-нибудь, хотя бы 1, 2 или 3, что-то делать. Может быть, кто-то примет решение выйти замуж. Может быть, кто-то примет решение начать бизнес. Может быть, кто-то принимает решение заработать 1 миллион. Может быть, кто-то принимает решение, не знаю, быть здоровым. Может быть, кто-то примет решение быть счастливым. Может быть, кто-то примет решение прощать кого-то. Подумайте минутку. Какое решение вы думаете вам необходимо для себя лично, что от вас зависит, принять сегодня? Может, вы примете решение идти в школу личного отношения завтра? Может, вы примете решение стать лидером, набрать свой 12? Какое-нибудь решение надо принять. Господь, кто принимает какое-нибудь решение, соглашаюсь с ними сейчас, что как только что они пойдут, начинать работать над этими решениями, как только что они начнут прилагать усилия, чтобы, Господь, Твоя сила и Твоя благодать пришла и подкрепляла, Господь, этих все решения благодатью, силою, крепостью и чудесами и знамениями во имя Иисуса. Подкрепи, яви Твое знамение через эти решения. И дай, Господь, чтобы свидетельства не прекращались, чтобы было обилие свидетельств и побед, и торжества по этим решениям принятых. Именем Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: